Здравствуйте! Сегодня мы с вами будем лепить из соленого теста вот такие панно с растительными элементами. Для этого, как вы понимаете, нам понадобится соленое тесто. Для того, чтобы его смешать, нужно стакан муки, стакан мелкой соли, полстакана воды. Надо все это замесить, и потом, возможно, понадобится еще добавить чуть-чуть муки, чтобы тесто к рукам не прилипало, как у меня. Вот пока его уберу в пакетик, чтобы оно не засохло. Если у вас есть готовое тесто для лепки, но продается уже в разных цветах, можно использовать его. Также, если вдруг у вас где-нибудь есть вот такая форма, масса такая для лепки, можно лепить из этого. Если нет ничего, ни муки, ни соли, можно лепить из пластилина. Используем то, что у нас есть. Кроме теста, значит, я уже сказала, нам понадобятся растительные элементы. Это различные веточки, цветочки. Можно взять то, что у нас есть дома, растет на подоконнике. Можно сходить погулять с собакой и нарвать каких-нибудь цветочков. Также, если тесто будет подсыхать, нам понадобится водичка, чтобы его смочить. Ну и стека. Также какую-нибудь палочку можно использовать, чтобы сделать вот эти отверстия. Панно мы сюда привяжем веревочку и повесим куда-нибудь на гвоздик. Значит так, для того, чтобы нам сделать подобное панно, возьмем с вами тесто. Тесто небольшой кусочек. Если соблюсти вот эту пропорцию, стакан муки, стакан соли, полстакана воды, получится тесто хватит не на 3, на большее количество поделок. Можно смешать его поменьше, например. Можно побольше. Можно сделать одно большое панно или несколько маленьких. Так, значит, первым делом катаем, хорошо разминаем. Дальше можно взять и расплющить. Можно разминать пальчиками, прям вот так. Толщина нашего изделия должно быть не меньше 3 миллиметров, иначе изделие может потрескаться. Я леплю на специальной бумаге для запекания. Это сделано для того, чтобы после лепки сразу перенести на этой бумаге наше изделие в духовку и запечь. Иначе, если мы будем лепить на какой-нибудь доске для лепки, а потом перенесем, возможно, что-то у нас станет кривеньким, что-нибудь отвалится. Для большей сохранности я вот использую, можно использовать фольгу, можно бумагу для запекания. А можно вообще не запекать в духовке соленое тесто, но тогда нужно будет ждать, когда оно подсохнет само. Вот. Ну, это значительно дольше времени. А запекать нужно при низких температурах, градусов 100, наверное, максимум. Следить, чтобы не подгорело. Если же будете без использования духовки сушить естественным образом, тогда надо просто долго ждать, где-то неделю. Вот такая у меня заготовка получилась. Теперь берем стеку, нужно ей придать какую-нибудь форму. Можно сделать такой квадратик, прямоугольник, можно сделать овал. Пожалуй, сделаю прямоугольник. Не обязательно ровно, у меня даже такая линия закругляется. Так, можно сделать треугольник, можно сделать сердечко. Отрезаем аккуратненько. После того, как наши изделия запекутся, затвердеют, можно их расписать красками. Так, вот у меня такая получилась заготовка. Остатки теста можно лучше спрятать в пакетик, чтобы оно не засохло. Так, теперь берем какие-нибудь веточки. Я, пожалуй, возьму такую. Можно аккуратно пальчиками прижать. Оно отпечатывается хорошо. Вот когда такая твердая ветка, видите, какой четкий рисунок. Если мы возьмем какой-нибудь листик нежный, такой тоненький, мы его прижмем, он очень плохо будет отпечатываться. Лучше придавить его чем-нибудь. Но тут аккуратно надо
не переусердствовать. Вот, смотрите, какой получается нежный рисунок. Вы, как художники, можете выбрать свой элемент. Я вот сюда хочу поместить одуванчик. Так, посмотрим, что получится. Нажимаем, но не сильно. Так, вот такой у меня получился. Можно еще вот такую веточку сюда куда-нибудь ставить. Вот. Таким образом, мы при помощи природы создаем неповторимое изделие. Так. Можно еще какой-нибудь другой цветочек. Так. Теперь берем шпажку. Нам нужно сделать такие отверстия. Берем шпажку, протыкаем в верхней части и крутим. Можно прям кружочек нарисовать. Можно брать не шпажку, какой-нибудь другой предмет. Такое изделие у нас получилось. Можно добавить еще каких-нибудь декоративных элементов, точечек. А можно и оставить как есть, например, как у меня. Здесь уже включаем свою фантазию. Работаем как художники. На этом урок закончен.